Всем привет, с вами компания Экспресс ДВС. Несколько дней назад мы взяли в работу Mitsubishi Pajero 4M41. Клиент приехал к нам на замену двигателя, так как со слов клиента двигатель плохо запускался, а точнее запускался только при помощи быстрого старта. При запуске появлялся посторонний шум в двигателе и со стороны выхлопной трубы дым. Мы провели диагностику топливной аппаратуры и определили неисправность всех 4 форсунок. 2 форсунки были полностью неисправны, а остальные 2 в критическом положении. Согласовали с клиентом замену всех 4 форсунок, провели их адаптацию и коррекцию, и теперь двигатель зажил новой жизнью. Сейчас послушаем, как работает двигатель уже после замены форсунок и нашей адаптации. Во-первых, слышим, что двигатель запускается с полоборота. Во-вторых, на холостых никаких посторонних звуков сейчас в двигателе нет, на повышенных оборотах все тоже работает отлично. Теперь пойдемте посмотрим, что со стороны выхлопной трубы. Со стороны выхлопной трубы тоже все хорошо. Как вы видите, посторонний звук двигателя не всегда говорит о том, что неисправен сам двигатель. В нашем случае неисправна топливная аппаратура. Правильная диагностика позволила сэкономить клиенту значительную сумму денег, который приехал к нам на замену мотора, а она не потребовалась. Поэтому, если вы хотите произвести бесплатную диагностику двигателя, мы ждем вас в нашем сервисе. Он находится по адресу улица Перовское шоссе, 21/1. Мы работаем каждый день, кроме воскресенья. Приезжайте, будем рады вас видеть.